прибыли на место отдыха. Прошли мы сегодня 10 километров. Сейчас у нас будет небольшой перекус, отдых. Вот рядом с этой сосной. Ну, сейчас будем мы приступать к разведению костра. Вот. Здесь хорошая скамеечка есть. Отличная. Так, сейчас мы все с себя скинем. Достанем необходимые для заготовки дров. Топор и пила, и котелок. Вот котелок. Так. Это топор. Без топора в лесу тяжело. А это пилка. Без нее можно обойтись, но тяжело будет рубить топором. А пилкой можно перепилить. Поэтому, если рюкзак не тяжелый, необходимо брать обязательно пилку. Ну а если тяжелый, то, конечно, можно обойтись. Это посидеть, чтобы под зад. Ну и вода. Вот на чай брал с собой вот эту бутылочку воды. Так. Ну и пока все. Ну что, идем по дрова. Не снимая лыж, вытаптываем место у костра, где будет костер. Так. Ну сейчас есть небольшой наст, и лыжи держат, поэтому в принципе большой необходимости вытаптывания нету снега. Под костер надо подложить подложку, чтобы он успел нам вскипятить чай и не провалился в снег. Вниз для костра укладываем основание из сырых, желательно, дров, чтобы костер потом в процессе горения не провалился в снег. Укладываем таким образом. Напиленные дрова. Вот, основание для костра готово. Небольшое, потому что у нас объем котелка будет маленький. Так что нам вполне достаточно. Теперь на это основание можно будет класть сухие дрова для костра. Сейчас мы это и сделаем. Так, вот я уже заготовил такие палочки, сухие елочки. Теперь мы их просто сломаем и кладем на костер.
Так. Еще одна заготовленная штучка. Так. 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 Так, положить рядом дрова с собой, чтобы потом подкладывать было удобно. Вот сюда. Вилку тоже сюда. Давайте-ка сначала все-таки попробуем его растопить. Так, достаем традиционный коробок спичек. Раз ветра нету у нас, солнышко светит, можно растопить костер обыкновенными спичками, которые продаются в магазине. Ну и берется немножко, пару кусочков бумаги для начального разжигания костра. Так. Откладывается под низ нашего сооружения. Так. Ну и попробуем всю эту конструкцию поджечь. Поджечь. Так, ну что, как говорится, с Богом. В народе говорят, с Богом. Так, начнем. Главное, чтобы загорелась береста. Если береста загорится, то уже костер наш не потухнет. Ну, по-моему, начинает гореть. Но это все еще может потухнуть. Поэтому далеко бумагу не убираем. Ну, вроде береста начала гореть. Это уже отлично. Все, пошло. Вроде пошло. Да, береста пошла. Все. Все, костер наш, так скажем, слава Богу, загорел. Это отлично. Береста сейчас сделает свое дело, запалит сухие дрова, и костер наш благополучно запылает. Так, теперь надо налить воды в котелок. Он у нас сейчас сухой еще. Эх, вот так мы наливаем водичку. Вот для чая. Отлично. Ну все, и ждем, пока вскипит чай. Как раз вот этой бутылочки хватает на 2 чашки. Отлично чая. Вот так разошелся наш костер. Отлично. Так, теперь надо бы чего-нибудь перекусить. Я с собой взял пару кусочков хлеба. Так, а куда я его положил? Ой, как костер у нас запылал. Запылал, костер запылал. Эх, классно. Это береста так горит. Разошлась. Видите? Черный дым идет. Это от бересты в основном. Вот. И теперь наш скромный перекус.
скромный перекус. Это пару кусочков сала с хлебом. А потом это все запьем чаем. Так, очень хорошо на природе. Чай у нас при таком костре очень быстро вскипит. Ну что, дорогие зрители, приятного аппетита! Я-то на природе, а вы дома. Классно. Солнышко вышло. О, отлично. Ну вот. Как хорошо у костра. Пониже вот его отпустим, чтобы вода быстрее вскипела. Но он сейчас так закипит быстро. Такой хороший костер. Ну вот, приятного аппетита. Вот что я сделал неправильно, так это топор не убрал от костра. Но пока ветер не на топор. В случае чего я успею его убрать. Но этого делать нельзя. А то останетесь без топора. А если далеко уйдете, ну, это будет катастрофа. Вот кусочек сала. Как раз кстати. Так. Сколько мы уже сегодня прошли-то? А чай у нас уже практически закипает. Буквально 5 минут. На таком костре. Он уже. Ой-ой-ой. О, как закипел хорошо. О, видите как? Отставляем его немножко. И все. И он чуть-чуть греется от костра. И не остывает. Пока не завариваем. Пока раз перекусываем. Вот так. Так, я хотел посмотреть, сколько я прошел сегодня. Так, 57. Прошел я 11 километров сегодня. Пока. Ну и обратно будет километров 9. Ну, 20 километров сегодня пройду. Это нормально. Так. И еще, чтоб не расплавить лыжи. От костра. Это тоже. Не забывайте. А то останетесь без лыж. Вот и все нехитрое приготовление в полевых условиях. А костер наш быстро прогорел. Но он, в принципе, уже нам не нужен. Костер мы основной чай уже вскипятили. Так это чисто для релаксации и уюта теперь уже костер нам служит. Ну что, сало кончилось. Хлеб остался. Ну, так что хлебом проживем. Теперь будем заваривать чай. Так, пачечка азерчая. Пойдет и азерчай. Ничего вроде стали. В последнее время стали его делать более-менее. Но боюсь, что это ненадолго. Потом будут... Так, ну вот пакетик туда отпускаем.
Сейчас он у нас заварится. Отставляем немножко от костра, чтобы он не кипел. И пусть себе заваривается. С собой я взял. Что вы думаете? Даже не догадаетесь. Труп. Банан. В походах выходного дня очень даже рекомендую брать с собой. На перекус. Ну, костер наш тлеет уже. Нам он не нужен такой жаркий. Чуть-чуть мы под прогоревшие остатки дров скидываем на наши кострищи, чтобы он еще продолжал немножко гореть. А эти даже дрова нам и не потребовались, вот, которые я приготовил, на всякий случай. Поэтому пусть остаются, кто-нибудь приедет после меня, может быть, дрова нужны будут, вот они останутся. Все-таки как прекрасно на природе. Костерок, дымок. Рекомендую. Все-таки выбираться хотя бы раз в месяц на природу. А если уж не получается, ну хотя бы раз в сезон. То есть раз летом, раз осенью, раз весной и зимой один раз. Так, ну что, я думаю, надо попробовать чаю. Сейчас мы это дело организуем. Взял вместо кружки колпачок от термоса. Ну, тоже вместо походной кружки. Так, металл уже остыл. На морозе он быстро остывает. И наливаем наш душистый чай. Ну что, приятного чаепития. Вместе со мной. Хороший чай. Костровой. Горячий, надо чуть-чуть, чтобы подостыл. Ну что, продолжим чаепитие, господа, товарищи, телезрители. Так, наверное, чай у меня уже подостыл, можно пить. Ну да, уже это не так обжигает. Как все это происходит? В полевых условиях. Приятно отдохнуть. Ноги отдыхают от постоянной нагрузки. Не как сам устаешь, как ноги начинают уже не выдерживать продолжительной нагрузки. Требует отдыха суставы.
Так. Остатки бросаем в костер. Вообще банан, он не загрязняет природу. Он и так, как трава, он перегниет, никак пластика не останется на поверхности, загрязняя землю. Ну а все пакеты мы соберем и обратно возьмем, уже дома в мусор выкинем, чтобы не загрязнять природу. Так, что у меня еще тут есть? Чаю. Галеты есть. Галеты. И у меня еще кусочек шоколада. Кусочек шоколада. Вот. Кусочек шоколада, это надо съесть. И вместе с галетой. Шоколад придаст энергии организму. И ноги побегут сами домой, в обратный путь. Так, еще немножечко. Одному человеку вполне достаточно вот этого котелка. Его и удобно кипятить, объем небольшой. Он сделан из обычной банки, из-под ананасов, которые продаются в магазине. Пробиты два отверстия для того, чтобы вот эту дужку из проволоки прицепить. Вот и все. Вот и вся конструкция. Вполне удобная вещь. Объем небольшой, места немного занимает. Вот и костер наш прогорает. Дрова заканчиваются здесь у него сухие, и он начинает прогорать. Уже практически потух. Я еще палочки кидаю сухие, которые вот у меня тут стояли. Вот сюда. И положу одну палочку, и он будет тлеть и гореть. То есть продолжать жизнь этого костра. Да. Все непостоянно. Как заканчивается жизнь у костра, так и заканчивается всех живых существ на земле. А еще подольем. У нас еще остался чай. Чая много. Только сладкое у меня кончилось, к сожалению. Надо брать побольше таких кексов каких-нибудь вкусненьких, сладеньких. Они хорошо идут. Особенно в лыжном этом самом путешествии. Вот. Как-то так. Ну что, ладно, заканчиваем.